Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Козерог. Второй прогноз, что ждет до конца года. События и неожиданности до конца 2025. Что произойдет, что будет неожиданно и в целом, к чему приготовиться, давайте с вами узнаем. И, конечно, наш расклад общий, и хоть и рождены вы под одним знаком зодиака Козерог, а судьба у всех разная, но я искренне надеюсь, что наш расклад для каждого из вас, будет какую-то подсказку содержать. Итак, первыми картами мы с вами достанем 3 как знака судьбы или 3 важных события. 3 поворотных события, я тоже такое могу предположить, потому что у нас ретро-уран, мои дорогие. Как раз на ретро-уране какие-то поворотные события в нашей жизни случаются. Иногда это связано с обстоятельствами, но очень часто, когда и мы как будто делаем выводы или готовы менять собственную жизнь, когда для этого иногда получаем информацию внезапно, кстати, по урану у нас все внезапно происходит, или как глаза у нас на что-то открываются. Поэтому вот давайте узнаем, что же там за поворотные события, 3 знака судьбы для вас, мои дорогие козероги. С чем в целом это будет связано? Или в каких сферах жизни вам придется принимать важные решения. Следующая карта на другой колоде у нас будет с вопросом, что или кто вас удивит. Продолжим тему неожиданности и удивления. Кто или что появится неожиданно? Где-то поворотные моменты, да, продолжаются. И к чему все идет? По основным сферам жизни чего ждать? Сфера личной жизни, любви и в целом взаимоотношения. Что ждет в сфере финансов и чего ждать по работе, по вашим достижениям, оформление документов у кого-то, у кого-то и учеба, важные встречи, в целом ваши планы. Итак, первый знак судьбы. Вот уже карта будущего, тройка жезлов. Любая тройка – это карта будущего, но она обрисовывает в тот момент или тот момент, в котором мы находимся сейчас. И это, несомненно, это вы уже себе что-то задумали. Может быть, вот планы как раз и корректируете. Или уже смотрите как будто в горизонт, дальше. Что-то вы хотите в своей жизни осуществить. Это та карта, которая иногда говорит, что мы можем, как будто остановиться на полдороги. Есть такой момент. Но это такая необходимая передышка, совсем недолгая, для того, чтобы правильно определить, что для нас будет прогрессом. Как будто человек ждет, когда корабли зайдут в гавань. И вот на горизонте 5 кораблей, один из символов Меркурия, мои дорогие. И это возможности, это перемены, это работа с информацией. Возможно, вы сами ищете информацию, но самое главное – задумка на будущее. И для вас это, знаете как, это цель, это намерение, это что-то очень важное, что вы определенно собираетесь достичь. И спиной повернут к нам герой, это значит, что мы уже как к прошлому повернулись спиной. Но было бы ошибочно так вот с низкого старта куда-то поспешить, поэтому и человек обдумывает что-то. Второй знак судьбы. Тут что-то у вас такое грандиозное, кстати, может быть. Но вы знаете, вы разумно очень подходите. У вас продуманный период, так хочется сказать. Размеренно, где-то, наверное, до конца года. С учетом даже, возможно, вы готовы к тому, что что-то будет меняться. Потому что тройка жезлов – это мы готовы к переменам. Но есть и то, что мы должны сохранять. По королеве Пентакли, по сути, это ваша карта. Это карта надежного человека. Иногда эта карта символизирует наших близких буквально, ведь это заботливая мать, заботливая жена, любящая, да, хозяйка дома буквально, хранительница домашнего очага. В целом это те люди, на которых можно положиться, и принадлежит королева Пентакли как раз стихии Земли. Вы можете особенно как-то ощущать перезагрузку в плане вашего благополучия. И это и вопросы семьи или дома, или в целом партнерских отношений. Ну и, конечно, финансы, место вашего пребывания. Королева Пентаклей, она
кирпичик за кирпичиком строит свое благополучие, а также ей не просто сохранение, да, свойственно, как, к примеру, король Пентаклей, да, и неважно, кто меня смотрит. Если меня смотрят мужчины, это тоже где-то энергии, которые наполнены и творчеством, и новыми планами. Просто карта тогда говорит, в отличие от короля Пентаклей, да, чтобы вы понимали, что мы не по полу карту рассматриваем, а карта нам будет говорить о том, что как раз королеве Пентаклей очень свойственно вдохновение. Она строит план в ментальности, да, а потом это реализует в жизни. И это карта того человека, который готов как раз в одиночку даже пройти какой-то путь. В одиночку это не значит, что вот один совсем, но это мера ответственности, которую мы берем на себя за собственные мечты, за собственную реализацию, за наши действия где-то или бездействия. Но у кого-то это могут быть как знак судьбы. Пришло время уделить вопросы самому себе или самой себе, своему имиджу, своему здоровью. Но это где-то тоже будет говорить об имидже, потому что если мы себя чувствуем, ну, не очень хорошо, значит, скорее всего, либо обратиться к специалисту. Ну, с этим что-то нужно делать. Это нужно не проморгать. Карта не говорит ни разу о болезни, наоборот, она придает физических сил, ну, где-то и активности. Но, опять же, и тут продуманность идет. Может быть, у кого-то это режим труда и отдыха, но, в принципе, это карта благоденствия, изобилия, мои дорогие. Вот как-то так. Может быть, и вопросы финансов, но тогда откуда к вам приходят деньги? Если мы говорим ретро-уран в Тельце, и он пробудет до 4 февраля, тут не только дистанция до конца года, а вы, мои дорогие, как и Телец, принадлежит к знакам зодиака стихии Земли. Поэтому я могу для вас сказать, что скорее та теория, стратегия и тактика, которую вы разрабатываете, вот кому это импонирует, это будет продолжаться, ну, до конца января точно. Потому как прежде чем Уран перейдет в прямое движение и останется еще пока в знаке Телец, на вас это оказывает влияние, вы это можете чувствовать наиболее активно. Вот тогда уже, как знаете, словно тучи какие-то рассеются. Это уже произойдет где-то после 4 февраля. Больше ориентиров будет, мои дорогие козероги. То, что вы задумали осуществить. Ну вот все три карты, смотрите, такие о людях, надежных, о том, что мы не допускаем каких-то непродуманных действий. И, может быть, в этот период, именно до конца года, что-то вы будете сохранять, что-то вы будете перестраивать с учетом ваших планов и где-то понимание, что добрые дела наспех не делаются. Но очень часто по принцу Пентаклей проходит, когда мы начинаем задумываться всерьез о нашем окружении. Вот такой знак судьбы. Но это на самом деле так, потому что вы люди надежные, и вполне вероятно, людей мы встречаем много. Кому-то из встреченных нами людей суждено прийти надолго в нашу жизнь, иногда остаться навсегда. Некоторые в нашей жизни приходят для опыта, да, кто-то для счастья. И все же большинство из встреченных людей, они оказываются просто как прохожие. Но, тем не менее, зачем бы ни пришел человек в нашу жизнь, он для чего-то нужен, он что-то нам приносит. Может быть, на короткий период. Поэтому вот так вдумчиво даже к связям вы можете начать относиться и задавать себе вопрос, так кто же со мной? На кого я могу понадеяться, положиться? Кто со мной может быть искренним? И, кстати, по этой карте проходят люди, которые нам помогают решить какой-то вопрос. Поэтому знак судьбы до конца года у вас будет тот, к примеру, человек, вы можете его встретить, а я бы сказала, он есть в вашем окружении. Я не имею в виду ближайшее окружение, поэтому я рассказывала, что люди разные нас окружают, да? Это не имеется в виду там обязательно друг, это может быть кто угодно, хоть официальное лицо. Но, может быть, вы этого человека или знали, или имели уже какие-то контакты, и, допустим, вам нужно обустроить какое-то дело и оформить важный документ, да, и, значит, в вашем видении есть такой человек, такая персона,
которому вы можете обратиться, и он вам даст дельный совет. Также по этой карте есть люди, которые нас могут выручить деньгами. Вот буквально и так тоже. И мы, кстати, и в первом, и во втором случае можем даже не предполагать, что именно эта персона, именно этот человек нам окажет содействие или помощь. Вот такой знак судьбы, будьте внимательны. Так кто или что удивит вас? Ну, тут прям как по судьбе. Может быть, вот именно судьбоносность момента или каких-то переломных, как знаете, мыслей собственных. Я имею в виду, думали вы что-то прежде одно, а тут вы будете и себя самого перестраивать. Или открывается, вот как по тройке жезлов, какая-то новая правда. Или как правда-то не открылась, а вы, словно глаза открылись, видите реальность по-другому. Тут точно не хочется вам собой рисковать, и это правильно. Потому что по иерофанту мы учимся жить. Мы все учителя в некоторой мере, но и ученики. Мы учимся, может быть, адаптироваться к тем условиям, которые есть для вас и для всех знаков зодиака, стихии Земли и воды. Так уже попутно, может быть, у кого-то асцендент, да. Будет очень важно адаптироваться к тому, что уже случилось или произошло. Недаром Чарльз Дарвин сказал, выживает не самый сильнейший, а тот, кто умеет приспособиться, красиво говоря, адаптироваться. И нам еще предстоит организовать свою жизнь по-новому. Это все то, что мы с вами говорили. Но, видимо, какие-то итоги мы подводим. Очень часто как жизненные экзамены где-то проходят, да? Может быть, это и для вас такая веха какая-то очень важная. Но что вас удивит? Вы тут сами себя можете удивить. Потому что были одни приоритеты, а оказались другие. Здесь вас может удивить. И еще и такой момент, все же карта Иерофанта– это карта структуры. Это карта, ну, отчасти и власти. Или какой-то системы последовательности, безусловно, традиции. И в каком бы ракурсе эти власти или традиции не выступали, вот где-то на грани первого и второго у вас тоже есть такие моменты, которые вас удивляют. Может быть, вы предполагали, что какая-то конкретная ситуация будет развиваться определенным образом, а тут нет. Это не от вас зависит, это не вами инициировано. Но старший аркан– это ведь о чем? Это извне. Как и новости приходят, так мы что-то узнаем, как меняется обстановка, меняются обстоятельства. И здесь на самосохранение, это точно. Может быть, и вы будете готовы в некоторых вопросах быть мудрее, гибче. Потому что иерофант– это мудрец все-таки. Это тот, который познал философию жизни. Ну и правда, в нашей жизни есть те моменты, которые, как ты не старайся, не педалируй, ты это не изменишь. Ну вот вас тут, правда, какой-то судьбоносный момент может удивить, даже если он касается непосредственно вас. Давайте вторую карту откроем. Кто или что появится неожиданно? Харизматичный лидер. И тут тоже двояко. По королю жезлов это те люди, которые нас, знаете, словно магнит притягивают к себе. А почему? Потому что хочется их слушать, хочется им верить. Мы внимаем, и нам кажется, где-то резонирует с нашими мыслями. Где-то я уже сам об этом думал, или я уже где-то так предполагала, или мне это интересно. Но есть один момент, если кто или что появится неожиданно. Примите к сведению, что это именно лидер, это больше командир, это больше руководитель. Король жезлов– это тот, который говорит, кому что делать, отдает команды, мои дорогие, скажем так. Но сам-то он делать за вас не будет, принимать в чем-то участие не будет. Может быть, это какое-то, ну, как судьбоносное знакомство, встреча вот с таким человеком, да, или вы узнаете, открываете человека с каких-то новых сторон или качеств. С чем это связано? Мне кажется, что это могут быть взаимосвязаны эти две карты. Еще один старший аркан. Но все имеет, наверное, знаете, как двоякую природу. Говорят, что медаль о двух сторонах. Одно дело то, что нам транслируют, другое дело, что есть на самом деле. И даже точнее сказать, одно дело то, что мы думали, и то, что есть в реальности. Вот как раз аркан жрица о том, что вы можете узнать какую-то тайну.
или вы можете получить какую-то информацию. Мои дорогие козероги, приготовьтесь к тому, а еще особенно стройка жезлов. Вы можете услышать какую-то даже новость, пусть это случайно кем-то оброненная фраза, видимо, до конца года, и произойдет такая перезагрузка вашей собственной ментальности, когда вы думали определенным образом, а здесь только чуть стоит допустить альтернативное что-то, и вы понимаете, что жизнь открывается с другой стороны. И все, например, обстояло совсем не так, как вы это предполагали. Вы можете, конечно, узнать конкретную информацию о том человеке, вот, к примеру, да, кто или что появится неожиданно. Тут конкретный человек тоже может появиться с какой-то информацией, и где-то это может опровергать то, что вы думали ранее. Как минимум какая-то еще, ну, знаете, короткая дистанция вами должна быть или пройдена, или вы сами должны еще что-то узнать. Именно узнать или понимать, как работают какие-то механизмы, да, и механизмы, может быть, в плане нового какого-то порядка, да, или как вам нужно поступить в той или иной ситуации и предполагать, вот по аркану жрица, что я буду делать, если что-то пошло не так. Или альтернативный какой-то вариант, допустим, хорошо, я приступаю к этому делу, к какой-то работе, а если что-то тут меняется, мои действия. Вот время задавать, мои дорогие, такие вопросы, чтобы было меньше белых пятен. Время больше знать, чтобы меньше бояться, как сказала Мария Кюри. Вот что-то подобное у вас проигрывается. К чему это все идет? Абсолютно точно нужно выйти из какого-то прежнего шаблона. Выйти, четверка кубков, да, посмотрите. Вот вам тройка жезлов. Почему вот эта заминка? Вроде как надо что-то передумать, а в какую сторону, пока непонятно. А тут, если мы основываемся на прежних, опять же, методах, или то, что мы видим, то мы ничего и не увидим, потому что возможность приходит совершенно с другой стороны, нежели мы это ожидали. И точно так же информацию вы можете получить, которая не вписывается в ваше понимание. Вот будьте к этому готовы. Это тоже где-то, что вас может удивить, и может быть такая информация совершенно неожиданно. Она как ваши устои, вот эти самые традиции переворачивает с ног на голову. Вы воспринимали действие какое-то или процесс, или конкретного человека определенным образом. А вот здесь вы что-то можете узнать, и ваша задача адаптировать себя к этим новым знаниям, потому что в этом будет заключаться как ключ, как знак, может быть. Тебе нужно чем-то воспользоваться. И причем это переложить на новую какую-то стратегию, может быть, тактику, но никак нельзя не упустить. И тут каждый из вас на выборе. Мы можем сказать, а нет, показалось. Вот здесь что-то такое, как в складках между светом и тенью. Тут еще надо уметь увидеть, понимаете, мои дорогие. И если мы где-то будем самоуверены, мы никогда не сможем понять, какую возможность нам дает судьба. Вот очень тонкий нюанс, мои дорогие козероги. И потом, возможно, мы поймем через какое-то время, зачем это все было нужно. Но сейчас задача, вот к чему все идет. Вот какая-то метаморфоза в вашей жизни, судьбоносная. Причем в спокойных энергиях, мои дорогие, которые требуют именно вашей аналитики, вашего интеллекта. Но это вы сами какую-то перезагрузку должны сделать, словно видеть под другим ракурсом то, что происходит в вашей жизни сейчас. Чего ждать в сфере личной жизни, взаимоотношений? Ну, тут явно есть какие-то взаимоотношения, двойка мечей. И, кстати, у кого-то конфликт. У кого-то не может быть яркий какой-то конфликт, как ссора, но есть уже недопонимание. Как будто, ну, вы не можете принять чью-то точку зрения, или вы сами действительно, может быть, есть ряд предложений, может быть, есть люди, вот мы все то, что с вами говорили, вы пытаетесь каждого человека рассмотреть вблизи и вдали, чтобы понять, ну, действительно, стоит что-то продолжать для начала или что-то завершить. Тут именно выбор стоит так. Или я свожу к нулю, или я что-то продолжаю. Интересно, что это? Вообще сердцем надо делать выбор.
по двойке мечей. Да, тут любовная может быть история. Хотя я, конечно, допускаю, мы говорили взаимоотношения в целом. Стоит ли договариваться, стоит ли что-то продолжать, но ведь это карта любви. Все строится на искренности. И если вы будете отталкиваться не от материального, не от интересов, как известно, интерес сегодня есть, а завтра он исчез. Вот переложить вашу ситуацию, я могу допустить, кстати, что это, опять же, не для всех. У кого в паре все хорошо, то, в принципе, карта двойка кубков, по крайней мере, до конца года, она предвещает добрый такой спокойный период, когда друг друга понимают без слов. Но у кого есть какой-то камень преткновения или что-то идет вразрез с тем, что вам нравится или вы представляли, то тогда нужно, может быть, и проанализировать, на искренности строятся отношения или на интересе. Если это в основе лежит заинтересованность ваша или человека, то вряд ли это можно считать прогрессом. Вы можете получить какую-то новость, или, может быть, это будет как, опять же, фраза, сказанная конкретной персоной, но по тузу жезлов словно мир, жизнь делится на до и после. Ну вот мы об этом говорили. Какие-то выводы вы точно будете делать. Или вы можете себя, как на перепутье, почувствовать. А у кого-то, мои дорогие, идет выбор не то, что в личной жизни, а на вашу личную ситуацию. Влияет ситуация рабочая и денежная. Вот такое тоже могу предположить. И значит, по тузу жезлов, как будто выбор этот придется делать. Ну, тогда совмещает больше, мои дорогие. Потому как важные разговоры мы должны с нашим любимым человеком, или, может быть, это семья. Тогда это нужно проговорить, чтобы больше понимания было. Я должна сказать, что, к примеру, для тех, кто один или одна, вы тоже, решая какие-то свои вопросы, взаимодействуя с людьми, вы можете подметить, что есть люди, с которыми вам хочется как минимум дружить или узнать поближе. Вот, кстати, такое я вполне допускаю. Какой-то человек может открыться как с новой стороны. И вполне вероятно, поскольку ретро-уран, вы сами можете изменить мнение о конкретном человеке. Потому что даже кто-то из вас придет к выводу, что раньше у меня как, ну, глаза были закрыты. Вот я очень однобоко воспринимал или воспринимала какую-то персону. Чего ждать в сфере финансов? Ну, вот двойка пентаклей не говорит о тратах. Здесь наоборот, как будто деньги есть, деньги будут. По иерофанту, иерофант, понятно, нищей не бывает, да? Но вот каково бы не было, да, вот именно благополучие, да, денежное, нам говорят, сохраняй деньги, они тебе понадобятся. Как ни странно, вроде бы у нас тут и подарки, все же до конца года, правда, рождественские праздники, ну и новогодние тоже. Мы делаем подарки, мы сами ждем подарков. Обойдись какой-то небольшой суммой. Жонглер, как будто тебе хватит двух пентаклей. Понятно, это иносказательно, но, может быть, вместо каких-то грандиозных презентов вы обойдетесь просто знаком внимания, потому что эта карта приглашает удерживать баланс. Тут два баланса. Мало что на качелях наш фокусник стоит, так еще и жонглирует. Вот как-то в финансовой сфере, ну, вы удерживаете, да, что-то. Или как будто вы можете избежать крупных трат. Вот если такое значение. Но точно так же нам говорят, ты смотри в будущее. Вполне вероятно. И у нас не заканчивается даже ретро-уран. Я говорила, что это еще как минимум до конца января. И деньги вам могут понадобиться. Тогда себе скажете спасибо. Ну вот посмотрите, это на ваши достижения, на какие-то встречи. Я могу предположить, кстати, вот уже с учетом всех карт. У кого-то из вас была назначена встреча, она перенесется, она не будет как бы аннулирована, нет, но, скорее всего, она будет позже. Или она будет каким-то с другим заходом, может быть, другим путем, да, ну, буквально путем, если дистанция существует, значит,
вы собирались в одно место, а тут вы будете добираться по-другому или будете встречаться в другом месте. Вот такое может быть. Вам тут что-то нужно передумать даже. Вот как раз по ретро-урану звучит, то есть или проходит, да, вот такое значение, потому что это то, что нам уже знакомо, но нам нужно переделать, передумать, как будто переиграть. Но не подзастрять, потому что вот тут у нас паутина так на всякий случай в углу, потому что это не есть какая-то пауза, я тоже об этом говорила. И даже вот эта временная заминка, это не надолго, мои дорогие, это ровно на то время, когда привести мысли в порядок, и тело в порядок, может быть, отдохнуть где-то, но все же мы словно складываем оружие. Мы действительно аналитически должны продумать какой-то очень судьбоносный момент. И уходи, где-то это сразу как совет звучит, уходи от конфронтации, тебе это будет помогать. Ты не потратишь силы на пустые какие-то разговоры, и ты, ну, не будет вот каких-то распри, да, не будет ненужного противостояния. И это, мои дорогие козероги, вам тоже поможет. Но ни в коем случае карта на достижение не говорит: мы буквально легли и ждем. Тогда ничего и не будет. Помните, у вас вот эта заминка, она... Тут важно прочувствовать очень тонкий момент. Потому что мы можем сказать: я просто жду. Ну вот, паутина, все. Или, как мы говорили, к чему все идет. Тут надо увидеть какое-то новое направление. И стало быть, чтобы его увидеть или понять, какие возможности у нас на данный период присутствуют и к чему все идет, тут нужно именно альтернативное что-то рассматривать, а не просто ждать. Вот 2 четверки говорят о том, что кому-то из вас вот эту аналитику, может быть, 15 минут, 30 минут, 1 день до конца года стоит вот именно когда мы один какой-то момент продумываем, может быть, прописываем на бумаге. Когда мы не отвлекаемся, а мы именно вот заняты одним делом или одной какой-то целью, и мы ее должны разложить по полочкам. И причем эти полочки или какие-то, ну, как шаги, мы готовы должны быть корректировать. Потому что мы еще не знаем этот путь, это что-то новое. Но задача основная – это увидеть или предположить. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые козероги. А я благодарю за то, что вы смотрите мои видео, за ваши искренние отклики, комментарии, за вашу поддержку и помощь. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.